Ребят, если вам понравился, пожалуйста, подпишитесь на канал, поставьте лайк. О, да, трек Моргена, точно, спасибо. Ну давайте послушаем, я еще не слушала ничего. Вам громче сделаю. Все. Я слушаю текст. Ебанутый коммерс, Луи Лопес коммерс. Будни будто комикс, они любят образ. Но это не образ, высоко как толлер. Живу пока не помню. Мне недороги шалавы, но они дорогие. Трахаю их так, что приезжают for free. Американо, бич, американо, кофе. Мне на тебя не похуй, мне на тебя пофиг. У меня же лучший год, каждый год, новый год, дважды в год, параграмм, пароход, о мой бог, я твой бог. Какая пианино еще играет. Свежий, кэжу, всю хуйню переживу. Никак ураган, это Lamborghini. Ради этих строчек я грязно жил. Каждый новый день опять один. Каждые два дня ебу двоих. Нихуя себе ты крутой, штампик, ты чё? Алые капли на простынь. Выключил звук. То ли вино, то ли первым был. Кстати, пацаны, если ваша девушка девственница, вы занялись с ней сексом, и у нее выделилась кровь, то это значит, что вы ее недостаточно возбудили. Это плохо, когда выделяется кровь при первом сексе. Надо, чтобы ничего не было. Чтобы расслабленное было влагалище. И она была... раскрепощенно. Слушаем дальше трек. Мне нравится. Я лайк поставлю. Я хочу послушать его в машине. Мы все номера. Но я первый номер. Поехали в мой номер. Ты запиши мой номер и удали мой номер. И навсегда. Я говорил серьезно, что я тебя запомню. Я этого не помню. Твой первый номер. Поехали в мой номер. Ты запиши мой номер и удали мой номер. Да, я в курсе. Я говорил серьезно, что я тебя запомню. Я этого не помню. Ну, классный трек, мне понравился. Особенно в конце так. Но я еще переслушаю в машине, я обожаю слушать музыку в машине. У кого есть машина и кто там слушает музыку, меня поймет. Рифмотоп, да, ну неплохо, неплохо. Мне нравится еще так пианино там. Там-там-там, необычно, хорошо, я послушаю. Давайте еще раз чуть послушаем. Или быть первыми. Мы все номера. Но я первый номер. Поехали в мой номер. Ты запиши мой номер и удали мой номер. И навсегда. Я говорил серьезно, что я тебя запомню. Я этого не помню. Твой первый номер. Поехали в мой номер. Ты запиши мой номер и удали мой номер. И навсегда. Я говорил серьезно, что я тебя запомню. Я этого не помню.